поиграем в прятки? Ну давай. Когда я поехал, а ты считай. Ну давай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Я иду искать. Поищем. Я тебя нашла! Ладно, теперь я считаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Я иду искать. Очередь. Не, поиграем в другой раз. Я уже устала. Поехали домой. А всем, кому понравились наши прятки, ставь лайк. И не забудь подписаться на наш новый канал. Пока-пока.